Всем привет! Сегодня у нас очередное интересное приобретение. Это такая вот мультиварка. Или, как правильно сказать, это мультиповар. Чем интересен этот мультиповар? Тем, что он многофункциональный. Кроме возможности готовить блюда в нем, как в мультиварке, это тушить, варить и так далее. Здесь также есть функция аэрогриля, а также можно готовить под давлением с помощью вот этой вот дополнительной крышки. Здесь стоит вентилятор и дополнительный тен для аэрогриля. Кроме того, здесь греется снизу. Объем посудины 4 литра. В дополнение идет вот такая вот штуковина. Кроме того, в комплекте идет вот такая вот штуковина, на которой также можно готовить. Так не ставится уже. Либо одна, либо другая штуковина идет. Здесь можно готовить картошку фри. Можно целиком курицу запечь с корочкой. Ну и многое другое. Как в описании написано, что можно готовить даже не размороженную еду. Это и попробуем сделать. У меня как раз есть замороженная курица, филе. Попробуем его приготовить. В комплекте также идет вот такая вот книжка с рецептами. Даже с картинками. Красочная, интересная. Сколько языков, но русского нет. И вот такая вот инструкция еще идет. Тоже обратите внимание, сколько языков, но русского нет. И вот такая вот брошюрка. Одна на английском, другая на немецком. Вы спросите, а в чем фишка-то этой скороварки, зачем она нужна? А под давлением вся пища гораздо быстрее готовится и требуется намного меньше масла. Поэтому еда получается более полезной. Ну а теперь будем пробовать что-то приготовить. Итак, вот у меня две замороженные куриные грудки. Дальше я промыл эту решеточку, а также промыл вот эту чашку. Итак, после включения нам необходимо выбрать режим гриль и температуру medium. Я так понимаю, это она и есть. Дальше нажать старт-стоп. Вот так она шумит довольно сильно. В это время нам необходимо взять 2 столовые ложки масла подсолнечного, которым мы будем натирать, соли и перца по вкусу. Натрем нашу курицу солью с перцем. Так, более-менее натер. Смотрим. Первый раз, может быть, первый блин комом. Также немножко масла добавлю подсолнечного. И также натру курицу. Обратите внимание, что при открывании она включается автоматически. Мне кажется, она уже нагрелась. Почему-то звук никакой не издавала. О, конечно, нагрелась. Здесь все шипит. Все. Так, режим гриля. 10 минут есть выбранный. Старт.
Прошло у нас 10 минут готовки. Посмотрим. Угу. Довольно симпатично выглядят кусочки наши. Теперь их необходимо перевернуть. И еще 5 минуток пожарить. Можно было бы натереть их соусом. Но у меня, к сожалению, соуса сейчас нет. Давайте на 5 минуток поставим. Опять же, выбираем гриль. Время поставим 5, 5 и 2. 3 раза рекомендую перевернуть. Итак, 5 минут прошло. Открываем. И еще раз переворачиваем нашу курочку. Ой, какая красивая становится. Прям заглядение. Я и не думал, что так это дело выходит. Все. Продолжаем еще 5 минуток. Осталось 2 минутки. О, какая грудка замечательная. Переворачиваем и 2 минутки еще жарим. Ну все, время вышло. Вот такая вот курочка. Давайте посмотрим, как она прожарилась внутри. Да, по-моему, неплохо. Хотя вот здесь, мне кажется, еще немножко не готово. Наверное, я еще ее чуть-чуть пожарить поставлю. Немножко как будто бы розоватое мясо. Еще минуток 5. Дополнительные 5 минут закончились. Ой, какая красота. Ну, теперь точно, я думаю, готово все. Да. Хорошее мясо. Если больше пожарить, то можно пересушить. Пересушить не хотелось бы. Прям сюда же и положу просто перчик. Кстати, кто будет готовить в подобной штуковине, будьте аккуратны. Здесь довольно горячо. Я аккуратно это складываю, чтобы ни к чему не прислониться. И вам рекомендую делать так же. Давайте закроем. Я думаю, минуток 5 хватит для перчика. Тем более разогрето. Ну, мультикукер выключился. Перчик я один раз перевернул. Ну, давайте попробуем. Немножко пересушил, но так очень вкусно. Лишние 5 минут были те дополнительные мои. А перчик за 5 минут. Перчик обалденный. Как варить суп в мультиварке в такой? Нарезали картошки, 2 ножки, немножко лука, прогрели. Дальше берем вот эту крышечку, устанавливаем ее, чик, закручиваем. Здесь у меня уже режим включен, но я сейчас покажу, как все включать заново. Включили, нажали вот эту кнопочку и старт. Все. Дальше нагнетается давление. При этом вот этот рычажок должен вот так повернут в положение сил.
И вот этот клапан, обратите внимание, что он должен подняться. Вот когда нагреется уже кастрюлька и отсюда будет идти пар, а клапан не будет подниматься, возьмете простым ножичком или чем-то таким подобным, пошевелите этот клапан, либо в крайнем случае можно будет снять эту же крышку, перевернуть и обратно поставить, чтобы клапан закрылся, чтобы пар не выходил. Ну а теперь ждем, когда нагреется и давление поднимется. В общем, вот этот клапан должен подняться вот так. Также лучше ставить этот мультиповар под вытяжкой на плиту. Потому что, когда мы сбрасываем давление, мощная струя пара идет вверх. И может мебель попортить. Мало того, что испачкать, так еще и лишний пар не будет полезен для мебели. Ну вот, время уже пошло, давление набралось, клапан поднят. Варим 10 минуток мяса, потом добавляем картошки, немножко макарон можно добавить, каждый любитель по-своему делает. И солим, кто хочет добавляет специи. И ставим еще минуток на 10-15, также под давлением суп будет готов. 8 минут уже варится. Сейчас включу вытяжку, будет громко. Также обращаю ваше внимание, что никогда нельзя открывать, когда клапан поднятый, давление не сброшено, никогда нельзя пытаться открыть эту крышку. Последствия будут печальные. А теперь возьмем ножик и вот эту повернем штучку. Но для начала я включу вытяжку. А теперь сбрасываем давление. Пока клапан не упал, давление не сброшено. Можно отключить, на паузу нажать. Все, клапан упал, давление сброшено. Вот у нас как все это выглядит. Теперь по своему вкусу добавляем соли, картошки, макароны, кто любит, может добавить. И ставим еще минуток на 10 вариться. Когда крышку закрыли, клапан у нас поднялся, закрыли опять для давления. Включаем мультиповар, включаем режим Steam. Можно также 10 минуток оставить, можно данными клавишами выбрать другое время. Я оставляю 10 минут, нажимаю старт. И все. Ждем опять, когда давление наберется. Время пойдет, обратный отсчет. И все. Ждем 10 минуток, скорее всего, все будет готово. Время подошло к концу. Выключаем. 10 минуток прошло. Опять сбрасываем давление. Прежде опять включу вытяжку. Прилип клапан. Не хотел падать. Давление уже по звуку слышно, что сбросилось. Все. Открываем. Наш супчик должен быть готов. Сейчас надо проверить картошку, твердая или нет, макарошки. И все. Проверил. Все готово. Картошка готова, макарошки готовы. Ну и мясо тоже мягкое. Получается, на готовку супа уходит минут 15-20. Ну вот такого объема. Пользуюсь данным мультиповаром уже примерно неделю-две. Приготовил уже несколько блюд, от отбивных до картошки фри, плюс там картошку запекал, получается, с золотистой корочкой. Несколько раз уже варили суп. В принципе, все готовит классно. Очень нравится. Покупкой полностью доволен.
Всем спасибо за просмотр. До новых встреч. Пока.